Окей. Хочу представить вам Германа Шрека. Я надеюсь, что вы все регалии Германа прочитали на сайте. Но мне сегодня важно вам сказать, что Герман один из тех спикеров, который очень быстро откликнулся на наше предложение. Аня, вы можете переводить, если уместно. Y tengo el gusto de presentar a Мгм. Germán aquí y ya habrán leído todos todo sobre él en el sitio, pero lo que para mí ahora es importante resaltar es que acudió muy rápido a nuestra llamada. И мы, конечно, всем оргкомитетом Германа за это благодарим. Это очень ценная возможность для нашего молодого проекта, который только второй год а, происходит, заполучить такого известного спикера. Se lo agradecemos mucho del parte del todo el comité organizador. Es muy importante para nuestra organización tan joven de obtener a un presentador tan titulado. А, и хочу представить вам Анну. Вот Анна. Анна говорит по-русски. Анна переводчик. И чем ценен их тандем, они уже не в первый раз работают вместе. Так что сегодня мы с вами в безопасности в полной и в языковой в том числе. Вот. Y А, también мы me he presentado a mí, he dicho que ya no es la primera vez que trabajamos juntos y estamos aquí en un espacio seguro, lingüísticamente también. Ну, я, как всегда, буду заботиться о пространстве с технической точки зрения, с организационной, хотя Герман говорит, что он отлично владеет Zoom, так что, возможно, мне придется подхватить только чат. Все, welcome, Yo voy a передаю cuidar слово. de la Мгм. parte técnica, sí, a pesar de que Germán dice que lo domina bien y yo me ocupo del chat, entonces. Sí, tú tienes la palabra. Добрый день, un placer realmente estar nuevamente aquí con ustedes y muchas gracias por la invitación. Огромное удовольствие быть здесь с вами. Добрый день, спасибо большое за приглашение. Por supuesto que respondí rápidamente al llamado por el cariño, el respeto profesional y las ganas de este reencuentro luego de ya unos cuantos meses de haber visitado su país. Конечно, я быстро откликнулся на предложение, потому что испытываю и нежность, и большое уважение профессиональное к тем людям, с которыми я уже виделся несколько месяцев назад. Gracias, Irina, por tu presencia y tu apoyo también en los días anteriores organizando esta actividad. Спасибо Ирине за ее присутствие сегодня и за помощь в организации в предыдущие дни. Gracias, Ana. Un gusto volverte a ver y contar con tu solvencia profesional también en esta tarea. Мне тоже спасибо. Y gracias a todas y a todos los que están. Y me encanta ver algunas caras conocidas. И спасибо вам, что вы все сегодня здесь, и мне очень приятно видеть знакомые лица. Realmente estoy muy feliz después de haber visitado en un par de oportunidades su país, seguir este contacto de esta manera virtual. Я очень рад, после того, как я 2 раза уже был в вашей стране, иметь возможность продолжать, наши профессиональные контакты. Bien, em, bueno, ustedes, como dijo Irina, ya han podido leer algo de mi currículum, ya saben que yo estoy viviendo en Uruguay, А, específicamente en este momento viviendo en Montevideo. как уже сказала Ирина, у вас была возможность прочитать, мой, CV, да, на сайте, и вы знаете, что я из Уругвая, и, в частности, сейчас я живу в столице, в Монтевидео. Levanta la mano quienes conocen Uruguay. Скажите, кто знаком с Уругваем? В смысле, был, наверное. Más o menos, ok. Uruguay no es Paraguay. Имейте в виду, что Уругвай — это не то же самое, что Парагвай. Uruguay es más pequeño que Paraguay
y estamos ubicados en América del Sur, al lado de Argentina y de Brasil. Уругвай меньше, чем Парагвай, и находится в Южной Америке, рядом с Аргентиной и с Бразилией. Y aquí en la capital de Uruguay, Montevideo, desde aquí es que yo me estoy conectando con ustedes para compartir el taller de hoy. И вот отсюда, из столицы, из Монтевидео, я сегодня подключился, чтобы вместе с вами быть в этой мастерской, на этом мастер-классе. Y en este taller vamos a hablar de nosotros. И на этом воркшопе мы поговорим о нас. No sé qué sucede allí en Rusia, pero aquí en Uruguay, cuando varios psicólogos o profesionales de la salud mental estamos juntos, hablamos de nuestros pacientes. Я не знаю, как происходит в России, но здесь, в Уругвае, когда мы, психологи, собираемся вместе, мы говорим о наших клиентах, пациентах. Es raro que hablemos de nosotros mismos, Редко, когда мы говорим о нас самих, de lo que sentimos, de lo que pensamos, de las experiencias que tenemos con nuestros pacientes. о том, что мы чувствуем, о чем мы думаем, об опыте, который мы приобретаем с нашими пациентами. Eso lo hacemos en supervisión. Y como supervisor aquí en Uruguay, me he dado cuenta de la necesidad que los profesionales tenemos también de hablar de nosotros. Вот это вышеперечисленное мы обычно делаем на супервизиях. И как супервизор здесь, в Уругвае, я понимаю, что есть большая потребность говорить о нас также, как профессионалах. Entonces hoy le voy a proponer hablar sobre nosotros mismos. Поэтому сегодняшнее предложение поговорить о нас самих. Porque hay una frase que a mí me gusta mucho compartir acerca de las personas que consumen drogas. Потому что есть одна фраза, которой я очень люблю делиться по поводу людей, которые употребляют наркотики. Yo siempre digo, los adictos son muy parecidos a las personas. Я всегда говорю, что зависимые очень похожи на людей. Obviamente porque también son personas. Естественно, потому что они тоже люди. Y también podríamos decir que los psicólogos son de lo más parecido a las personas, Также мы могли бы сказать, что психологи тоже очень похожи на людей. porque también nos pasan cosas, sentimos cosas, С нами tenemos тоже, problemas en nuestra vida. с нами тоже что-то происходит, мы что-то чувствуем, у нас есть проблемы в жизни. En varias oportunidades, cuando conozco una persona nueva, me dice, pero si vos sos psicólogo, no debés de tener problemas en tu vida. Часто, когда я знакомлюсь с новым человеком, он говорит, ну ты же психолог, у тебя не должно быть проблем в жизни. ¿Les pasa lo mismo a ustedes? У вас такое происходит? Pero los conflictos de la vida tú los debes de solucionar muy fácilmente. Подразумевается, что все жизненные конфликты ты должен решать очень быстро и легко. Algo así como que una persona que se dedica a la mecánica no tiene problemas nunca con su auto. Это что-то вроде того, что если ты механик, то у тебя никогда не сломается твоя машина. Por supuesto que cuando me dicen eso, me sonrío y le digo, como decimos en Uruguay, tú no tenés ni idea. Конечно, когда мне такое говорят, я улыбаюсь и говорю, ай, много ты знаешь. Porque, por supuesto, que los psicólogos tenemos problemas, Потому что, конечно, у нас, у психологов, тоже есть проблемы. tenemos conflictos de pareja, tenemos conflictos con nuestros hijos, tenemos crisis existenciales. Конфликты в паре, с детьми, экзистенциальные кризисы. Y lo peor que nos sucede muchas veces a los psicólogos es que las vemos con más claridad. И самое плохое, что с нами происходит, это то, что мы их видим четче, эти проблемы. Y no hay nada peor con un problema que verlo con más claridad. И нет ничего хуже в работе с проблемой, видеть ее
ясно, четко. Por supuesto que verlo con claridad te puede permitir resolverlo, Конечно, то, что ты ее видишь ясно, может позволить тебе решить ее, pero a veces tampoco sucede así. но иногда этого не происходит. Otra cosa que he visto mucho en la supervisión y en el trabajo supervisando equipos, И еще вещь, с которой я сталкивался при супервизиях и групповых супервизиях. les cuento que hace pocos meses, yo no sé si este dato está en el currículum que ustedes pudieron acceder sobre mí. Расскажу вам одну историю. Несколько месяцев назад, не знаю, указано ли это в том CV, которое вы про меня читали, Hace pocos meses me contrataron como asesor técnico en la Secretaría Nacional de Drogas de Uruguay. несколько месяцев назад меня позвали работать советником в Национальный комитет, занимающийся наркотиками Уругвая. Que es una división de la Presidencia de la República que se encarga de la política de drogas en el país. Это комитет правительства страны, который занимается, разрабатывает политику в отношении наркотиков в Уругвае. Y parte de mi trabajo es asesorar y supervisar a todos los técnicos que trabajan en la Red Nacional de Drogas. И часть моей работы — это оказывать помощь и консультировать всех специалистов, которые работают вот в этой сети по всей стране. En este trabajo en particular, pero a lo largo de toda mi experiencia como supervisor en el ámbito de acompañar a quienes trabajan con personas que tienen adicción, И вот конкретно в этой работе, хотя и во всей остальной моей супервизорской работе с людьми, со специалистами, которые работают с зависимыми людьми, también he podido ver que muchos profesionales tienen problemas con su consumo de drogas. я мог убедиться, что у многих профессионалов есть свои собственные проблемы с потреблением веществ. Por supuesto que cuando hablamos de drogas hablamos de muchas sustancias, no solamente aquellas drogas que fácilmente podemos reconocer como tales. Конечно, когда мы говорим про вещества, про наркотики, я имею в виду не только те вещества, которые мы легко можем определить как таковые. En mi primer libro, que también está accesible en Rusia, pero además que ya se está imprimiendo una segunda edición, В моей первой книге, которую можно купить в России, и сейчас печатается второе издание, invito a pensar sobre el concepto de drogas para darnos cuenta que drogas son muchas de las sustancias que nosotros consumimos habitualmente. я приглашаю к размышлению о том, чтобы подумать, как определяются наркотики, потому что наркотики — это часто те вещества, которые мы обычно часто употребляем. Drogas es la cocaína, la marihuana, las cocaínas fumables, Конечно, наркотики — это кокаин, марихуана, кокаин, который курят, pero también es el alcohol, son los cigarrillos, son los psicofármacos но также y el это mate. алкоголь, сигареты, ну, какие-то фармакологические наркотики и вот мate, который Херман El попивает. café también. Кофе также. Y el chocolate también, pero no vamos a entrar en discusión ahora. Шоколад тоже, и дискутировать сейчас на эту тему мы не будем. Entonces, partimos de la base que seguramente muchos de nosotros somos consumidores Итак, habituales de sustancias consideradas drogas. итак, мы исходим из того, что многие из нас потребляют некоторые субстанции, которые можно классифицировать как наркотики. Y muchas personas que trabajan en la tarea de acompañar a otros tienen problemas con su consumo de drogas. И многие люди, которые работают с зависимыми людьми, имеют свои собственные проблемы с потреблением. En el año 2020, durante la pandemia,
dicté una conferencia online para la RANEPA, Para qué? Ранепа, ага. para la universidad, ¿no? De Moscú. Мгм. В 2020 году во время пандемии я выступал вот с такой лекцией для университета Ранепа. Invitado por mi querido amigo Kirill Klomov, estuve hablando sobre el uso de drogas en la etapa de estudios de los que luego son profesionales universitarios. По приглашению моего дорогого друга Кирилла Хломова я говорил о том, как люди, которые учатся в университете и потом становятся профессионалами, потребляют наркотические вещества. Primero basado en mi propia experiencia como estudiante universitario y teniendo compañeros que consumían muchas cantidades de droga. Прежде всего, я основывался на своем собственном опыте обучения в университете и моих однокурсников, которые потребляли большое количество наркотических веществ. Cuando yo estudiaba en los años 90 estaban de moda las anfetaminas Когда я учился в 90-е, в моде были амфетамины y la cocaína que se utilizaba para poder estudiar hasta largas horas de la madrugada. и кокаин, который использовался, чтобы учиться всю ночь напролет. Y luego como profesional y como especialista en el tema, sí pude trabajar con muchos estudiantes universitarios que consumían drogas para alcanzar éxitos académicos. И потом уже как специалист я работал со многими студентами университета, которые использовали наркотики, чтобы добиться поставленных целей в обучении. A este concepto yo le llamé doping universitario, tomando conceptos que vienen del mundo del deporte. Я назвал это университетским допингом, переняв спортивный термин. Y sobre todo poniendo hincapié en que todos consumimos drogas por alguna razón. И для меня здесь особенно важно выделить, что все мы используем наркотик по какой-то причине. Y eso es para mí uno de los conceptos más importantes y más novedosos de este enfoque sobre las drogas. Y es entender que nadie se droga porque sí y nadie se droga solo porque consume drogas. И это для меня очень важный аспект в работе с зависимыми, потому что никто не принимает наркотики просто так, просто чтобы их потребить. Всегда есть какая-то причина. Una clave importante en este desarrollo de un enfoque gestáltico para acompañar a personas que consumen drogas es tener claro que todo consumo de drogas y toda adicción tiene un sentido que va más allá del efecto de las drogas. В гештальт-подходе при работе с зависимыми очень важно понимать, что всегда есть какой-то смысл потребления, который выходит за рамки потребления наркотиков. Es más, muchos de los autores de los libros con los que nos hemos formado como psicólogos consumían muchas drogas. Более того, надо иметь в виду, что большинство авторов книг, по которым мы учились, потребляли наркотики. Y como decía una compañera de facultad, eh, para entender una corriente psicológica tienes que conocer la sustancia que consumía su creador. Как говорила одна моя однокурсница, чтобы понять психологический подход, нужно узнать, какой наркотик потреблял его создатель. Y esto es un concepto muy profundo, И это porque очень глубокая мысль. realmente, cuando realmente sabes qué es lo que consumía quien creó la corriente, puedes entender el alcance de su creación. Это глубокая мысль, потому что действительно, если ты понимаешь, какую субстанцию он потреблял, то ты можешь догадаться, понять, докуда доходит вот его представление создателя того или иного течения. Entonces, en este taller les cuento que ahora vamos a hablar sobre el impacto que tuvo el uso de drogas en las creaciones de las corrientes psicológicas, Поэтому сейчас мы поговорим о том влиянии, которое имело потребление наркотиков на создание психологических течений.
Luego vamos a ver el impacto que puede tener el consumo de drogas en nosotros como profesionales. Потом мы обсудим, как потребление наркотиков может влиять на нас как профессионалов. Vamos a hacer un trabajo en subgrupos con la modalidad de taller donde vamos a hablar de qué nos pasa a nosotros como terapeutas, como psicólogos, cuando acompañamos a personas. Потом мы поработаем в группах и поговорим о том, что происходит с нами, как с терапевтами, когда мы сопровождаем зависимых людей. Vamos a hablar sobre la codependencia terapéutica Затем поговорим о созависимости терапевта. y voy a compartir con ustedes algunas claves para poder sentirnos mejor, trabajar mejor y acompañar mejor a nuestros clientes. И я поделюсь некоторыми подходами, как чувствовать себя лучше, как лучше сопровождать, лучше работать с такими клиентами. Bueno, para todo esto tenemos 2 horas. На все это у нас 2 часа. Veremos cómo logramos hacer esto. Посмотрим, как у нас получится все успеть. Sigmund Freud, padre de la psicología. Perdón. Luego al final vamos a abrir un espacio para preguntas. Да, и в ¿Sí? конце Igual ustedes también pueden dejar las preguntas en el chat, que Irina va a ir recogiendo y luego vamos a tener un espacio para contestarlas. да, и я оставлю время на вопросы. Будет хорошо, если вы будете писать вопросы в чат, и Ирина их соберет, и в конце мы их обсудим. Sigmund Freud, padre de la psicología, era un intenso consumidor de cocaína. Зигмунд Фрейд, отец психологии, активно употреблял кокаин. En mi primer libro, Soltar las muletas, comparto mucho de la historia de Sigmund Freud con la cocaína. В своей первой книге «Отпуская костыли» я много пишу о взаимоотношениях Фрейда с кокаином. Según algunos autores, esta cocaína le produjo a Sigmund Freud euforia a la hora de sus presentaciones, era alguien muy vehemente, pero además mucha claridad mental. Многие исследователи указывают на то, что она давала ему такую ясность изложения во время его выступлений и ясность ума. Fue claro su interés por el inconsciente, los mecanismos de defensa y los estados alterados de conciencia. И привела к его интересу вот, к бессознательному, да, к защитным механизмам психики и важности измененных состояний сознания. Carl Jung Карл Юнг era un intenso consumidor de mescalina, entre otras sustancias. среди прочего, активно употреблял мескалин. Probablemente de ahí viene su interés por los sueños, la simbología y las experiencias místicas. Возможно, оттуда происходит его интерес к символам, мистическим переживаниям и к снам, наверное, не столько к мечтам. Nuestro padre, Fritz Perls, Наш отец, Фриц Перл, en realidad Fritz Perls consumía de todo, на самом деле, Фриц Перл чего только не пробовал. pero además, en mucha concordancia con la época donde la Gestalt tuvo su mayor auge, consumía mucha marihuana. В согласии с эпохой, когда гештальт был в самом расцвете, он много употреблял марихуану. Uno de los efectos asociados a la intoxicación con marihuana es lo que se llama sucesión de presentes puntiformes. Один из эффектов побочных потребления марихуаны ¿puedes repetírmelo? Sucesión de... De presentes, de tiempo presentes, puntiformes. Ahora voy a explicar qué significa. Puntiforme es como puntos que se van sucediendo. Ага. Да, значит, следствием было вот восприятие последовательных моментов реальности, которые воспринимаются как некие точки. Сейчас он объяснит, что это значит. En un estado de intoxicación aguda por marihuana, la persona experimenta la permanencia en el tiempo presente una y otra vez. В состоянии острой интоксикации после употребления марихуаны человек испытывает интенсивное состояние присутствия в настоящем снова и снова. Es como que
no existe pasado y no existe futuro. как если бы не существовало ни прошлого, ни будущего. Algunos autores, como Shepard, dice que posiblemente de ahí viene el interés de lo que es la atención plena y la experiencia presente, que son conceptos fundantes a la terapia Gestalt. И некоторые авторы, например, Шеффорд, говорят, что именно отсюда происходит важность таких базовых понятий гештальта, как быть здесь и сейчас, быть в моменте. Albert Ellis era un gran consumidor de anfetaminas Альберт Эллис принимал амфетамины, y alguno de sus biógrafos dice que de ahí deriva su interés por la creatividad y su capacidad de desarrollar nuevos enfoques. и некоторые исследователи говорят, что это дало ему способность творчески мыслить и разрабатывать новые подходы в терапии. Jacques Lacan, un psicoanalista muy renombrado y muy poco comprendido, Жак Лакан очень известный психоаналитик, но мало понятый, quien utilizó ciencias duras aplicadas a la psicología, который использовал науку в приложении к психологии, como matemática, física, óptica, ага, точные науки, математику, физику, оптику. era un intenso fumador de tabaco. Он очень много курил табак. Según algunos de sus biógrafos, de ahí deviene su enfoque a la introspección y en el uso del lenguaje. Из этого, возможно, проистекает его сосредоточенность на интроспекции, самоанализе и вниманию к языку. Stanley Lagroff fue un gran consumidor y experimentador del LSD. Станислав Гроф много потреблял и экспериментировал с ЛСД. De ahí posiblemente deviene la profundidad de su trabajo y el interés por la mente y los estados alterados de conciencia. Отсюда его интерес к возможностям человеческого разума и к измененным состояниям сознания. Bien. Ahora vamos a hablar de nosotros mismos, Давайте поговорим теперь о нас. porque, como dije al principio, los psicólogos somos de lo más parecido a las personas. Потому что, как я сказала в начале, мы, психологи, сильно похожи на людей. Entonces yo les voy a proponer agruparlos ahora en tres subgrupos. Irina, lo estoy haciendo aquí, cualquier cosa te pido ayuda. Я предложу вам сейчас разделиться на группы. Ирина, я пока это делаю сам. Если будет не получаться, попрошу помощи. Y en esos subgrupos, durante unos 10 minutos, van a conversar sobre qué sienten ustedes en el encuentro con sus clientes. И в этих группах в течение 10 минут вы поговорите о том, что вы чувствуете при встрече с вашими клиентами. ¿Qué emociones pueden compartir con otros colegas acerca de su trabajo? Какими эмоциями вы можете поделиться со своими коллегами по работе? Por supuesto que hay emociones que podríamos pensar como lindas o positivas, Конечно, будут эмоции, которые мы можем обозначить как красивые, позитивные. yo siento alegría, yo siento amor, yo siento disfrute por mi trabajo. Я чувствую радость, любовь, я наслаждаюсь своей работой. Y tal vez podemos identificar otras emociones. Yo siento cansancio, enojo, molestia. И, возможно, мы можем идентифицировать другие эмоции, усталость, раздражение, злость. Entonces la idea es que en su subgrupo ustedes compartan emociones. Идея, чтобы в этих группах вы поделились эмоциями. Y les voy a pedir que en cada subgrupo elijan una persona que tome nota de las emociones que se comparten en ese subgrupo. И я попрошу в каждой группе выбрать одного человека, который запишет эти эмоции,
которые выделит группа. Por supuesto, no es necesario identificar quién dijo qué cosa. Конечно, не нужно говорить, кто какую эмоцию назвал. Simplemente sobre qué se habló en este subgrupo. Просто обобщить, о чем говорили в этой группе. ¿Está clara la consigna? Понятная инструкция? Ok, А a можно trabajar. вопрос? А эмоции со всеми клиентами или только с зависимыми? ¿Puedo preguntar, se trata de emociones con todos los clientes o solo con dependencia? Gracias, lo que tú quieras. O sea, porque los clientes son clientes y a veces vienen por su consulta con dependencia y a veces no. Como quieran ustedes. O sea, ¿qué sienten ustedes como terapeutas cuando trabajan con sus clientes? Как хотите, на ваш выбор, что вы чувствуете, потому что клиенты бывают разные, некоторые приходят консультироваться по поводу своей зависимости, а некоторые и нет. Что вы, как терапевт, чувствуете по поводу своей работы? Muy bien. En 10 minutos aproximadamente volvemos a encontrarnos. Приблизительно через 10 минут вернемся сюда. Ya están abiertas las salas. Залы уже открыты. Так. Как-то все вернутся, наверное. Мы опять в той же комнате, да, получается? Да, Да. получается, тем же составом. А, Герман просто выключил, я вижу его. Он выключил просто видео. вот. Интересно, конечно. Может, мы что не то сделали? Может, уже здесь доработаем, если чё. Я сначала, кстати, мысль была после пересечения про психологов, что мы по комнатам будем делиться, кто на чем сидит. Вот. В смысле? Ну, в смысле того, да. употребляет? Да, да. Ну, не в смысле там запрещенных, я думаю. Это Интересно. было Это на было бы очном токсично. семинаре в Питере, мы делились. Вот Да, там не было ну, про просто алкоголь. Кофейком. Вот, Он со что-то про своим. алкоголь
Про алкоголь ничего не Да, и представил, алкоголя не поэтому было. мне некуда делиться. Они, Ну, наверное, ждут, все, наверное, ждут, когда их позовут назад. М. ну, А их кто никто не должен это позовет. сделать? М? Как-то Ну, он Герман, же может наверное. заходить, я так поняла, раз вы Он к нам. может, да, он может все комнаты закрыть. Права сейчас администратора у него. Ладно, нам остается с вами довериться процессу. Или это просто какая-то Мгм. картинка. А у нас Оля записывала? Да, Оль, я все записала. Да. я Я уж не получается, стала повторяться, но у меня основное чувство, наверное, бессилия все-таки. Бессилие, беспомощность. Мгм. Мгм. я, Злость на а мне бессилие еще. я уже Злость. слова. Так, я пойду пока водички возьму. Пока тут ничего не происходит, все слышу. Особенно, когда какие-то регулярные вот эти срывы и циклы какие-то такие повторяющиеся. Тяжело, конечно, в этом оставаться без злобища тоже в том числе. Он же не говорил, да, про эмоциональную зависимость. Он говорил зависимость от психоактивных веществ каких-то. Ну, эмоциональная Да. зависимость тоже вызывает похожие переживания. Ну, Вот когда там я очередной вот так этот. с зависимыми не работаю, эмоционально зависимых каждый второй, по-моему. Я Если так не поняла, что чаще. да, будет про эмоциональную зависимость. Вроде как он озвучил. Мы плавно перейдем, наверное, на это. Мгм. Ну, про нашу какую-то, наверное, тоже же мы как-то реагируем, включаемся в это во все. Ну, вот это злобище, опять же, наверное, с Ну, тревогой как злобище, раз-таки сочувствие, яркие сопереживание, маркеры, да. стыд, который мы чувствуем, да, от рассказов клиента. Коллеги, а я правильно прочитала первый слайд? Правильно я прочитала? Проблемное употребление клиентов. Никто не... Не помню. Ирина, у тебя выключен микрофон. Потом посмотрю. Да, проблемное употребление у клиентов, там очень У сложно. Мы с клиентов. Аней переводили, да, там с испанского Я-то нет. прочитала проблемное употребление клиентов. Типа Да, клиентов. психологи проблемно употребляют клиентов. Не- Я еще думаю, Нет, ничего это... себе, какой сарказм. Не. Окей. Herman, I think you should return them back, Okay. maybe. Finish? Yeah, Yes? we finished. You Yes, finished? we We are finished. finished. Okay. 1 or 2 minutes more, Okay. I visit the other groups. Окей. 1-2 минуты. Мгм. А еще я, кстати, по поводу зависимых поняла, что у меня разные ощущения. Например, у меня не остаются в терапии надолго, я с ними, похоже, не выдерживаю. Люди, которые приходят с проблемами зависимости изначально, ну, потому что я их ориентирую на анонимных там алкоголиков или наркоманов, а вот те, которые уже в АА, вот, с ними и другие чувства, с ними как-то меньше вот этой тревоги, беспомощности, ну, наверное, потому что вот эта часть, она как-то делегирована вот той Туда. Мгм. организации, да. Я такая тоже думала, что я с зависимыми, вот прям с зависимыми не работаю. А, Через полгода сессии оказывается, что у меня половина клиентов зависимы. Ну, в той или иной степени. Вот. Получается так, что, ну, вот буквально в субботу был клиент, который первый раз пришел, так сказать, в подпитии на сессию. Ну, Ничего себе. да. Ну, он сознался прям с порога, а чё, я ж не буду его выгонять. Ну, сказал, просто пришел. Работаем. Вот. Это как-то уже к этому отношусь так. С зависимыми не работаю. Да работаю, похоже, работаю. Ну, как будто, ну, как-то вот трудно здесь границу, потому что, ну, эмоциональная зависимость, это что же зависимость, да? Ну, поэтому...
Ok, bueno, aquí estamos, Ana. Так, ну вот мы здесь. Мгм. Bueno, primero quiero preguntarles a quienes quieran, obviamente no todos van a poder responder. Во-первых, я хочу вас спросить, кто захочет, не все, конечно, смогут высказаться. ¿Cómo fue para ustedes compartir sus emociones junto a otros colegas? Что означало, как для вас было поделиться своими эмоциями с коллегами? Ну, я бы сказал, неловко признаваться в каких-то негативных чувствах. Вот я, в частности, говорил про отвращение, бессилие. Это было как-то смущался. Yo diría que era incómodo compartir sentimientos negativos. Yo hablé de repugnancia, de sensación de impotencia y estaba bastante confuso. Ujú. ¿Cómo es el nombre de él, Ana? Роман, Román. Gracias, Román, por compartirlo. спасибо, Роман, что поделились. Пожалуйста. А я наоборот, Не надо. У нас на группе... сказать то, что... Пожалуйста, говорите. Да, секунду. Я наоборот порадовалась, хоть и говорила как раз про тоже такие переживания отвращения и раздражения, но я порадовалась, что эти чувства встречаются и у других терапевтов, и что я в этом как-то так, почувствовала себя очень адекватной в своей реакции. Y yo al revés lo disfruté, a pesar de que también hablé de repugnancia, de irritación, pero me di cuenta de que los demás también lo sienten y bueno, me sentí comprendida en eso. Muchas gracias, Olga. А, Спасибо, Ольга. Я поймал себя на таком слове, которое потом подтвердилось многими участниками нашей группы. Это азарт, что для меня, в общем-то, как-то удивительно звучит. Вот думаю про это. Азарт. Yo me di cuenta de una palabra que luego se repitió varias veces en el grupo y fue la palabra azar o pasión y ahora estoy dando vueltas a esta palabra. ¿Y cómo es su nombre, Ana? Vyacheslav. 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 Slav. Спасибо, Vyacheslav. Gracias, спасибо. ¿Alguien Меня más? как-то ¿Uno más? Кто-то еще? Может быть, кто-то один? да, меня как-то поддержало то, что не одна я беспомощна и бессильна. Para mí fue un apoyo que no soy la única que siente impotencia y falta de posibilidad de ayudar. Я бы тоже Спасибо, Вот Olga. тоже хотела поделиться, потому что я вдруг поняла, что меня до сих пор напрягает вот этот незавершенный какой-то процесс, незавершенный контакт с клиентом, который внезапно пропал и не отвечает, вообще никак не реагирует, то есть никак не появляется больше. То есть для меня это какой-то прерванный полет, что ли, прерванное общение, и все. И я злюсь, я очень сильно злюсь. También quería compartir porque me di cuenta de que estaba pensando, dando muchas vueltas a una situación con un cliente que desapareció de repente de la terapia, dejó de contestar, dejó de venir y yo siento mucho enojo, mucha furia. Es como un vuelo interrumpido. Спасибо. Bueno, gracias. ¿Sí? Да, спасибо. Ok. Gracias por animarse a compartir sus emociones junto con otros colegas. Спасибо, что пошли на то, чтобы поделиться своими эмоциями с коллегами. Esto muchas veces no es sencillo Это часто непросто. porque estamos más acostumbrados a recibir
las emociones de nuestros clientes que a exponerlas nuestras propias. Мы больше привыкли воспринимать эмоции наших клиентов, чем выражать наши собственные. Entonces ahora le voy a pedir a uno de los subgrupos que comparta qué emociones pudieron registrar de sus colegas. Я сейчас попрошу у групп, чтобы они поделились тем, какие эмоции вы записали со слов своих коллег. Да, я записывала эмоции нашей группы. Sí, fui yo quien registré las emociones de nuestro grupo. Это такие чувства, как злость, любопытство, Son emociones como enojo, curiosidad, разочарование, сожаление, desilusión, sentimiento, страх, бессилие. Perdón, Ana, sentimiento, ¿qué sería sentimiento? o sea, sentir algo que eso pasó, que eso haya pasado, como es. Pena, Pena, pena. bueno, demasiado fuerte, pero quizá, sí, menos Un fuerte poco que pena. menos. Ага. Ok, gracias, Ana. Да. Дальше важно. Да, спасибо. Это было про сожаление. А что было следующее? Страх, бессилие, Miedo, impotencia, очарование, интерес, ilusión, interés, печаль, горе, tristeza, pena, diría yo. растерянность, стыд. Lo último es vergüenza y como cuando no sabes qué hacer, estás despistado. Confusión. Радость, Confusión, gracias. Alegría, радость, радость, гордость, orgullo, драйв, азарт, ahínco, pasión, Ujú, pasión. уважение и сопереживание. respeto y cuando compartes emoción con alguien, Ujú. Растерянность и стыд. cuando estás perdido y Ujú. vergüenza otra vez. Bien, ¿alguien de ese subgrupo quiere agregar algo que sienta que no se dijo? Кто-то из группы хочет добавить что-то, что вы чувствуете и что сейчас не было произнесено? Из другой группы я хочу уточнить, или из той группы, которая... Из той группы. ¿De otro grupo o del grupo de que se habló? De este grupo que habló. Нет, та группа, которая говорила. Ok. Bueno, el otro grupo, ¿qué agregaría a esto? Хорошо, вторая группа, что добавила бы к тому, что прозвучало? У нас любопытно, не звучали слова как азарт, драйв, у нас такого не было. No se pronunció en nuestro grupo las palabras como pasión y ahínco. У нас больше звучала тревога, страх, ужас, как градации. Se habló más de inquietud, de no es horror, es miedo, Одиночество, soledad, отвращение, repugnancia, скука. aburrimiento. И такая наша растерянность рядом, не только бессилие, но и беспомощность, вот если добавлять к списку. Sí, para añadir incapacidad del terapeuta. Ujú. Bien. ¿Alguien de ese subgrupo que sienta que hay que agregar algo? Кто-то из второй подгруппы чувствует, что нужно что-то добавить? Да, если можно, я добавлю. Sí, yo quería añadir. Мне хочется сказать о разности эмоций и состояний с этой категорией клиентов.
То есть если зависимый клиент, это какие-то более заряженные эмоции. Если это интерес, он какой-то больше. Если это страх, то это с биением сердца. Но вот они какие-то немного другие, как будто ярче и эмоционально заряжены. Quería añadir que con esta categoría de clientes son como diferentes, emociones son diferentes, ¿no? Si es interés, es más vivo. Todas las emociones son como si fueran más fuertes con este grupo de clientes. Ujú. Спасибо. Gracias. Gracias a todo este grupo también. Спасибо этой группе тоже. Y el tercer grupo, ¿qué agregaría a esto? И третья группа, что хочет добавить к этому? У нас достаточно много, поэтому остановитесь тогда, когда этого будет достаточно. Tenemos bastante, entonces, por favor, que me paren cuando sea bastante. Ok, У нас есть такие вещи, как напряжение, волнение и смущение. Tensión, confusión y Смущение. cuando uno está tímido, ujú. Timidez. timidez probablemente, Sí. Настороженность, предвкушение, воодушевление. Espera de algo, estado de alerta y inspiración. Испуг, раздражение, зависть. Miedo, envidia y irritación. Растерянность, интерес, возбуждение. Despiste. Можете, пожалуйста, повторить? Растерянность, интерес, возбуждение. Интерес, excitación. Значимость, грусть, вдохновение. Significación, que cuando algo sea muy significado. Tristeza. Вдохновение. Inspiración. Любопытство, удовольствие, отчаяние. Curiosidad, placer, desesperanza. Надежда, уязвимость, ранимость. Otra vez esperanza. Susceptibilidad, como ser susceptible a algo. Ранимость. Vulnerabilidad. Страх разрушить, сострадание. Miedo de destruir. Compasión. Вина, неудовлетворенность собой. Culpa. Estado de no estar contento de sí mismo. Беспомощность и тоска. Incapacidad. Ansiedad. Власть, ответственность. Poder, responsabilidad. Уважение. Respeto. Чуть-чуть осталось. Falta poco. Позволить человеку топиться дальше, не спасая его. Dejar a una persona hundirse sin salvarla. Ощущение собственной устойчивости. La sensación de su propia estabilidad. Жалость как сочувствие. Compasión, yo diría para las dos cosas. И желание причинить добро. Y el deseo de causar el bien. Это все. Eso es. Bien. ¿Alguien de ese subgrupo quiere agregar algo más? Кто-то из группы хочет еще что-то добавить? Bien. Muchas gracias. Muchas gracias a este grupo. Спасибо Muchas группе. gracias a todos los grupos. Спасибо Y всем группам. ahora quiero preguntarle a 2 o 3 personas
¿de qué se dieron cuenta sobre sí mismos al hacer este trabajo? Сейчас бы я хотела спросить у 2 или 3 человек, что вы поняли, пока проделывали эту работу? Ну, лично для меня эта работа про свободу замечать и выражать свои переживания, как положительного, так и негативного характера. Para mí personalmente, este trabajo fue sobre notar y expresar mis propias emociones, tanto positivas como negativas. Ujú. ¿Y esto qué te aportó a ti hoy? И что это именно сегодня дало тебе лично? Но если отталкиваться от темы зависимости, созависимости, то я думаю, что в теме зависимости свободы нет. Возможно, поиск свободного выражения – это поддержка какой-то автономии, тем самым выхода из зависимости. Si estamos hablando en términos de trabajo con adictos y coadictos, yo diría que en este ámbito no hay esta posibilidad y hay que dar a la persona algo para que sea autónoma y salga de esta dependencia. Ujú. ¿Cómo es el nombre de él, Ana? Артем, Archam. Bien, спасибо, Archam. ¿Alguien más? ¿De qué se dieron cuenta sobre sí mismos? кто-то еще? Что вы осознали про себя? Давайте Ну, я скажу. мгм. Для меня было неожиданно заметить, что наши переживания сходны, и мы похожи в своих переживаниях с коллегами. Fue sorprendente notar que nuestras emociones son parecidas, que sentimos cosas que parecen con Ujú. los compañeros. ¿Cómo es su nombre, Ana? Alejandro, Alexander. Alexander. Спасибо, Alexander. ¿Y una persona más? И Я вот кто еще тоже хотел? Я хотела, хотела сказать, тоже да, хотела тоже. Ага. поделиться. Для меня это работа про какую-то концентрацию на Эй, давай себе. концерт. Вот о чем, Герман, ты говорил в самом начале, про то, что мы даем место чувствам клиента, то есть место клиенту, и редко говорим о себе, редко прислушиваемся к себе. Аня, Para, можно перевести? Мгм. para mí este trabajo es sobre concentrarme en mí misma, en el terapeuta, como tú decías al principio, que muchas veces damos espacio a las emociones del cliente, pero pocas veces nos concentramos en las nuestras propias. И второй момент, у меня такой большой вопрос. То ли клиент так независимо ведет себя, зависимый клиент так независимо ведет себя в отношениях с терапевтом, то ли это вот, ну, какая-то такое проявление, полярное проявление другой части зависимости. La segunda cosa que quería decir es que me quedo con una pregunta si el cliente dependiente se comporta tan independiente con el terapeuta o es otro punto, otro polo de esta dependencia. ¿Cómo es el nombre de ella, Ana? Irina, Спасибо, Irina. Te voy a responder ahora. La pregunta es sí, totalmente. да, я сейчас отвечу тебе на этот вопрос полностью, да. Y luego te voy a pedir que me pidas que me explaye luego en el momento de las preguntas. А потом я попрошу, чтобы ты мне более подробно задала этот вопрос, когда будет время вопросов. Pero además, la cuestión no es solo que los clientes se comporten de manera dependiente con sus terapeutas, Но вопрос шире не только в том, что клиенты часто ведут себя зависимо от своих терапевтов, es que los terapeutas tenemos la tendencia a comportarnos dependientemente de nuestros clientes. дело в том, что у терапевтов есть тенденция вести себя зависимо от клиентов. Hay
algo que para mí es una verdad absoluta. Есть для меня что-то, что для меня является абсолютной правдой. Ninguno de nosotros se dedica a esta tarea por casualidad. Никто из нас не занимается этой работой случайно. Es más, como me gusta decir a mí, la gente normal no se dedica a la psicoterapia. Я люблю говорить, что нормальные люди не занимаются психотерапией. No sé si les ha pasado hablar con amigos, amigas, y que les diga, yo no entiendo cómo vos podés trabajar con gente que está mal de la cabeza. Я не знаю, бывало ли такое с вами, когда друг или подруга говорят, как ты можешь работать с людьми, у которых плохо с головой? ¿Cómo es que podés estar horas y horas escuchando los problemas de la gente? Как ты можешь часами слушать о проблемах людей? Y la verdad que yo he llegado a la conclusión de que no soy una persona normal. Я пришел к выводу, что я не очень нормален. Normal en el sentido estadístico. Нормальный в статистическом смысле. La mayoría de las personas no se dedica a estas cosas. Большинство этим не занимается. Y específicamente en la tarea de acompañar a personas que consumen drogas, también esto se pone en juego. И уже говоря, при работе с зависимостями, это тоже не случайно включается в работу. En el año 2016 viajé con un grupo de psicólogos uruguayos a conocer una experiencia de trabajo con adictos en España. В 2016 году я с группой уругвайских психологов был в Испании, чтобы познакомиться с опытом работы с зависимостью коллег там, в Испании. En mis libros yo cuento que tengo un vínculo profesional y sobre todo un vínculo de gran amistad y respeto profesional con el colectivo La Huertecica de España. Я в своих книгах рассказываю, что у меня очень теплые профессиональные и личные отношения с испанским коллективом La Huertecica. La Huertecica es como una huerta pequeña, ¿no? Ага, да, переводится как «маленький огород» название этой группы. Es una institución que hace más de 30 años trabaja en el tratamiento de la adicción desde el enfoque gestáltico. Это группа, которая уже больше 30 лет работает с зависимостями в гештальт-подходе. Y ya he viajado muchos años a trabajar con ellos. Я много раз ездил в Испанию и работал с ними. En esa oportunidad éramos 8 colegas uruguayos que estábamos disfrutando de la bebida típica de esa zona que se llama Cartagena. В этом случае нас было 8 коллег из Уругвая, и мы наслаждались местным напитком района Картахены. Estábamos en un bar y se me ocurre preguntar, Мы сидели в баре, и мне пришло в голову спросить, ¿quién de ustedes ha tenido algún familiar cercano con problemas con las drogas? у кого из вас был кто-то из близких родственников с проблемами с наркотиками? Por supuesto, para mí no fue una sorpresa que todos levantáramos la mano. Естественно, для меня не было неожиданностью, что все мы подняли руку. Y yo estoy seguro que si hago la misma pregunta aquí, quienes trabajan acompañando a personas que consumen drogas, seguramente han tenido experiencias directas con personas muy queridas con problemas con las drogas. И я уверен, что если здесь я задам тот же вопрос, то все, кто сопровождают людей с зависимостью, наверняка имели в своей личной истории близких людей с подобными проблемами. Porque nadie se dedica a esto por casualidad. Потому что никто не занимается этим случайно. Y esto no es un problema de por sí. И само по себе это не проблема. Nuestras propias experiencias, nuestras propias heridas, nuestras propias situaciones difíciles son parte de nuestra riqueza. Наш собственный опыт, наши собственные раны и то, что мы проживаем, это часть нашего богатства. Siempre y cuando nos ocupemos también de nuestras propias heridas.
Но только в том случае, если мы сами заботимся о своих собственных ранах. Los terapeutas en general y los terapeutas que acompañamos a personas con adicción en particular, Психотерапевты вообще и терапевты, которые работают с людьми с зависимостью, tenemos la tendencia a establecer vínculos de codependencia. имеют тенденцию устанавливать с клиентами отношения созависимости. No sé si ahí en Rusia vieron esta película que se llamó WhatsApp Bob. Не знаю, смотрели ли вы здесь в России этот фильм, который называется «Как дела, Боб?», а может быть, он у нас как-то по-другому называется. ¿Reconocen la escena de la película? Вы узнаете сцену из фильма? ¿No? Bien. Bill Murray, que es quien está de sombrero en la imagen, es el paciente de Richard Dreyfuss, que es su terapeuta. Сей Юлови. Билл Мюррей, который здесь в шляпе, это пациент вот своего терапевта. Y muestra claramente cómo el vínculo terapeuta-cliente se desdibuja hasta límites muy graciosos y angustiantes. И фильм показывает, как терапевтическая связь распадается и как бы попадает, ну, становится даже смешная ситуация. En el acompañamiento a personas que consumen drogas, siempre se ponen en juego nuestras propias heridas y experiencias en nuestros vínculos. При сопровождении людей с зависимостью всегда в игру вступают наши собственные раны, привязанности. Lo maravilloso de esto es que todos tenemos un trabajo donde también podemos crecer y evolucionar como personas. Чудесно в этом то, что у нас такая работа, в котором мы также можем расти и эволюционировать в личностном смысле. La codependencia son patrones de comportamiento y pensamientos que se repiten compulsivamente con alguien en situación de enfermedad o impotencia. Созависимость– это такая модель поведения или мыслительный паттерн, которые компульсивно повторяются у человека в ситуации болезни или беспомощности. Todos nuestros clientes vienen a nuestra consulta en momentos difíciles en su vida. Наши клиенты всегда приходят к нам в сложный момент жизни. Siempre recuerdo a una paciente en particular porque aquí en Uruguay tenemos la costumbre de decir ¿cómo estás? No como una pregunta, sino como un saludo. Я всегда вспоминаю одну свою клиентку, потому что здесь в Уругвае мы спрашиваем, как ты, не ожидая ответа, а просто как how do you do, как приветствие. Yo no sé, Ana, si en ruso tienen una forma similar de saludar, donde no es una pregunta porque yo quiero saber cómo estás, sino es una forma de saludarte. ¿Cómo estás? Не знаю, есть ли у вас в русском такое, когда вы спрашиваете, как дела, не чтобы узнать, как дела, а чтобы поздороваться. En nuestros vínculos superficiales, en general, decimos bien, bien, y seguimos con nuestras cosas. И в отношениях не очень близких мы обычно говорим хорошо, нормально и продолжаем дальше, не углубляясь. Y en esa ocasión, cuando recibo a mi paciente por primera vez, abro la puerta y le digo, ¿cómo estás? И в этом случае я впервые встретился со своей клиенткой, открываю ей дверь и говорю, вот это как дела? Y ella me mira sorprendida y me dice, si vengo acá es porque no estoy bien. Она на меня смотрит с удивлением и говорит, ну, раз я сюда пришла, то, очевидно, я не очень хорошо. Y dije, tenés razón. Я ей говорю, да, ты права. Nuestro trabajo implica acompañar a personas que no están bien. Наша работа подразумевает сопровождать людей, которые не очень хорошо. La coadicción es también una forma de codependencia. Es donde acompañando a alguien en la codependencia expresamos una preocupación
excesiva y a menudo inapropiada por lo que le pasa al otro. Созависимость– это вот такие взаимоотношения, когда мы зависимы вместе от человека, да, психологическое состояние, в котором мы выражаем чрезмерную, часто неуместную заботу о его трудностях. Por supuesto que nuestro trabajo es acompañar a alguien, ocuparnos de alguien y estar atento a lo que necesita y lo que le pasa. Естественно, наша работа состоит в том, чтобы сопровождать человека, заботиться и смотреть, в чем он испытывает потребность, необходимость. Pero vamos a ver luego que hay señales muy claras de cuando esa preocupación es excesiva. Но дальше мы посмотрим о тех сигналах, которые нам показывают, что эта забота, беспокойство о клиенте, оно чрезмерно. La coadicción, que es un término relativamente nuevo, habla de la codependencia que se da específicamente con personas que tienen problemas con las drogas. Созависимость– это достаточно новый термин, который говорит вот о зависимости от человека, который испытывает зависимость от наркотиков. Mi segundo libro, que también está traducido al ruso, enfoca la codependencia y la coadicción desde el punto de vista de los familiares del adicto. Моя вторая книга, которая также есть на русском, сосредотачивается на проблеме, смотрит на проблему созависимости, по-испански два разных слова, как бы коаддикция и созависимость– это разные слова, с точки зрения родственников зависимого. Pero es una situación que veo con mucha frecuencia también en terapeutas. Но тот же самый процесс часто я вижу и у самих терапевтов. Entonces, vamos a hablar ahora de la coadicción y cuáles son los riesgos específicos por los cuales los terapeutas podemos caer en vínculos de coadicción con nuestros clientes. Давайте поговорим сейчас про специфические риски для терапевтов, каким образом, почему терапевты могут оказаться в созависимых отношениях с клиентом. Estrés por el trabajo. Tenemos un trabajo que, si bien no implica un esfuerzo físico, sí implica un esfuerzo mental. Стресс на работе. Наша работа, конечно, не требует физических усилий, но больших душевных, ментальных усилий. Mi hijo pequeño, Tiago, mi hijo mayor, Tiago, cuando era pequeño, Мой маленький сын, то есть мой старший сын, когда он был маленький, его зовут Тиаго. un día me dijo: papá, yo no entiendo, vos me decís que trabajás, pero yo no te veo ni una gotita de sudor. Однажды сказал мне, когда он был маленький: папа, ты говоришь, что ты работаешь, но я не вижу у тебя никогда ни капли пота. Bueno, porque el esfuerzo es otro, claramente. Потому что, да, усилия, они немножко другие. Fatiga emocional, que puede ocurrir en cualquiera de nosotros. Эмоциональное переутомление может случиться с каждым из нас. Desigualdades y discriminación de género, como en otras actividades, el esfuerzo del trabajo fuera de casa, en algunas personas, especialmente mujeres, se suma al esfuerzo del trabajo dentro de casa. Гендерное неравенство и дискриминация, как и в других профессиях, у женщин очень часто те усилия, которые она тратит на работе, суммируются с той работой, которую она проделывает дома. Aislamiento social. Социальная изоляция. Los terapeutas tenemos un trabajo que habitualmente es muy solitario. У нас такая работа, которая подразумевает большое одиночество. Muchos de nosotros trabajamos solos con nuestro cliente en nuestro consultorio. Многие из нас работают в одиночестве с клиентом в своем кабинете. Pero además se nos dificulta la interacción social con personas normales. И, кроме того, для нас становится сложнее обычное социальное взаимодействие с нормальными людьми.
Yo no sé si les ha pasado a ustedes, especialmente quienes trabajan en ciudades pequeñas. Levante la mano, por favor, quienes trabajan en ciudades relativamente pequeñas, que no son ciudad capital, por ejemplo, ni San Petersburgo. Не знаю, происходило ли у вас такое. Поднимите, пожалуйста, руку, кто работает в маленьких городах. То есть вот не в столице, например, не в Москве, Питере. Ujú, ujú, ok. No sé si les pasa a ustedes, pero muchos colegas que superviso tienen dudas, por ejemplo, de si participar de actividades sociales. Не знаю, происходит ли с вами так, но вот у меня есть много коллег, которым я провожу супервизию, и они сомневаются, стоит ли им участвовать в каких-то общих событиях социальных в городе. Me han dicho, me invitaron a una fiesta, pero no sé si ir porque seguramente voy a encontrar muchos de mis clientes ahí. Многие говорят, меня пригласили на вечеринку, но я не знаю, идти мне или нет, потому что наверняка я встречу там кучу своих клиентов. Pero además, como trabajo en este tema de las drogas, no sé si tomar alcohol o no, И кроме того, поскольку я работаю с темой наркотиков, я не знаю, могу ли я позволить себе пить на этой вечеринке. porque no sé qué van a pensar mis clientes si me ven bailando y tomando alcohol. Потому что я не знаю, что подумают клиенты, если увидят, как я пью алкоголь и танцую. A muchos colegas estas ideas los lleva a tener una vida social muy restringida. И многих коллег это приводит к тому, что их социальная жизнь становится очень закрытой, неразвитой. Aparecen problemas personales que no se resuelven, Возникают личные проблемы, которые не решаются. como dijimos al principio, los terapeutas somos de lo más parecido a las personas. Как мы уже говорили в начале, терапевты очень похожи на людей. Tenemos situaciones que traemos desde nuestra infancia, el vínculo con nuestros padres, experiencias traumáticas tal vez. У нас есть какие-то проблемы, которые мы несем в себе из детства, взаимоотношения с родителями, возможно, какие-то травматические опыты, Y травматичные. no siempre nos hemos ocupado de eso. И не всегда мы проработали их. Es más, muchas veces nos ocupamos de otros para no ocuparnos de nosotros mismos. Более того, чаще мы занимаемся другими, чтобы не заниматься самим собой. No todos los terapeutas van a terapia Не все терапевты сами ходят к терапевту, y no todos los terapeutas supervisan. и не все терапевты просят супервизию. En varios colegas encuentro una desconexión emocional В некоторых своих коллегах я встречаю эмоциональную разобщенность. Si bien la terapia Gestalt plantea una conexión emocional con el cliente y la posibilidad también de expresión de emociones desde el terapeuta al paciente, Если гештальт-подход подразумевает эмоциональную встречу, связь с клиентом и выражение этих эмоций, encuentro colegas que por esta cuestión de la distancia óptima con su cliente no se conectan con sus propias emociones. я встречаю коллег, которые для того, чтобы найти необходимую дистанцию с клиентом, не вступают в контакт со своими собственными эмоциями. También aparece lo que yo llamo una percepción de impunidad. Также я часто встречаюсь с восприятием безнаказанности. Como yo soy psicólogo, me creo que algunas cosas no me van a afectar ni que me tengo que ocupar de ellas. Поскольку я психолог, я часто думаю, что это на меня не повлияет, я могу не обращать на это внимания. Mucha presión social, donde los clientes esperan cosas de nosotros, pero además sentimos que toda la sociedad espera cosas de nosotros. Много социального давления, наши клиенты ждут от нас многого, и общество ждет многого. Ahora vamos a observar qué signos podemos encontrar en nuestra práctica profesional que nos muestre que tal vez estamos estableciendo vínculos de codependencia y coadicción con nuestros clientes.
Давайте поговорим теперь о тех признаках, которые мы можем заметить и которые могут нам показать, что мы вступаем в отношения созависимости с клиентом. Pensamientos obsesivos. Estamos todo el tiempo pensando en alguno de nuestros clientes. Если мы все время думаем о каком-то из наших клиентов. ¿Mm? No solo mientras estamos trabajando, sino especialmente fuera del horario de trabajo. Не только когда мы работаем, но вне рабочего расписания. Celos y competitividad. Cuando un cliente me habla de su terapeuta anterior, yo siento molestia, irritación y la exigencia de ser mejor terapeuta. Ревность и соперничество, когда клиент говорит о своем предыдущем терапевте, я чувствую неудобство и раздражение и желание быть лучшим терапевтом. Desviación del enfoque terapéutico. La charla, el diálogo va más allá de contenidos relacionados con la terapia. Вы отклоняетесь от терапевтической рамки, и ваш разговор выходит за рамки того, чему посвящена терапия. Es cierto que la terapia Gestalt tiene un encuadre flexible, pero a veces se vuelve demasiado flexible y difuso. Это правда, что в гештальт-терапии рамка достаточно подвижная, но иногда она становится слишком подвижная и уже распадается. Aparece un excesivo contacto fuera del dispositivo terapéutico. Возникает чрезмерный контакт вне рамок терапии, Especialmente, como decíamos, en comunidades pequeñas, la posibilidad de encontrarte con clientes fuera del ámbito terapéutico es muy alta. особенно, как мы уже говорили, в маленьких городах очень велика вероятность встретиться с клиентом вне терапевтической рамки. Ahí la cuestión no es si tenés contacto con tu cliente, sino de qué manera es ese contacto. И тогда важно не тот факт, что у тебя есть контакт с твоим клиентом вне терапии, а какого рода этот контакт. Intercambio de información personal. Обмен личной информацией. En realidad, también la terapia Gestalt no exige un ocultamiento de la información personal del terapeuta. В целом в гештальт-подходе не требуется скрывать личную информацию о терапевте. Desde el psicoanálisis tradicional, el método implica que tú no tengas ni siquiera foto de tu familia, ni alguna referencia visual que dé información sobre tu propia vida. Классический психоанализ подразумевает, что в кабинете не должно быть никакой семейной фотографии, ничего, что могло бы дать клиенту какую-то информацию о твоей личности. En supervisión he encontrado terapeutas que cuentan absolutamente todo de su propia vida a sus clientes. При супервизиях я сталкивался с ситуациями, когда терапевты рассказывают абсолютно все о своей личной жизни клиентам. He encontrado también en supervisión una necesidad de validación personal. Также я сталкивался при супервизиях с чувством необходимости валидации, да, чтобы тебя оценили. Necesito que mi cliente o el entorno me diga que soy un buen terapeuta. Мне нужно, чтобы клиент или окружение сказали, что да, я хороший терапевт. Aparece dificultad en poner límites. Также возникают сложности при расстановке границ. ¿Cómo actúo cuando el cliente llega tarde? ¿Cómo actúo cuando el cliente cancela la cita minutos antes? Как я себя веду, когда клиент опаздывает или когда клиент отменяет встречу за несколько минут до начала. Establezco un claro encuadre y además lo sostengo. Я устанавливаю четкие рамки и их выдерживаю. Aparece lo que aquí llamamos favoritismo, que es hacer algo a favor de alguien en particular. Возникает то, что мы здесь называем фаворитизмом, то есть делать что-то ради кого-то особенно, да, выделять кого-то.
si bien tengo un encuadre claro, con alguno de mis clientes no lo aplico en su totalidad. Если, например, у меня обычно нет проблем с рамкой, с границами, то с некоторыми клиентами я не применяю и полностью эту рамку. Me doy cuenta que con alguno de mis clientes busco claramente dónde poder atenderlo, en qué horario, muevo pacientes en mi agenda para poder verla o poder verlo. Например, я замечаю, что ради какого-то клиента я готов двигать свое расписание, двигать других клиентов, чтобы подобрать ему удобное время для встречи. Por supuesto, también puede aparecer la confusión de roles. Также случается смешение ролей. Aquí en Uruguay, y me imagino que en Rusia también, conocemos situaciones de terapeutas que se han enamorado y establecido un vínculo de pareja con sus clientes. Здесь, в Уругвае, я думаю, что в России тоже случается, что терапевты влюбляются в своих клиентов, и у них устанавливаются другого рода отношения. ¿Conocen experiencias ahí en Rusia? Знаете такие случаи в России? Sí. Y es algo de lo que habitualmente no se habla. И это что-то, о чем обычно не говорят. Y como toda relación que nace de una asimetría, И как любые взаимоотношения, которые рождаются из несимметрии, está condenada al fracaso. они обречены на провал. Nadie sale sano de una situación así. Никто здоровым из таких отношений не выходит. También puede aparecer algo que es muy frecuente, que es la resistencia a terminar la terapia. Также часто возникает сопротивление, чтобы закончить процесс терапии. Es cierto que los procesos llevan tiempo. Ahora, cuando un terapeuta gestáltico supervisa y me dice que hace 10 años está trabajando con un paciente, yo Это правда. digo, acá hay un problema. Это правда, что многим процессам нужно свое время, но когда, например, ко мне на супервизию приходит человек и говорит, что он 10 лет работает с этим клиентом, я вижу, что здесь есть проблема. ¿Qué nos pasa cuando no damos de alta a nuestros clientes y no terminamos los procesos? Что с нами происходит, когда мы не отпускаем наших клиентов, не заканчиваем процесс? Bien. Bueno. Algunas sugerencias para evitar el consumo de drogas en los terapeutas y las situaciones de codependencia. ¿Sí? Да, некоторые рекомендации по предотвращению потребления самим терапевтом и ухода от проблем с созависимыми отношениями. Bueno, yo le voy a pedir una pausa de 1 minuto porque tengo una situación aquí en mi casa que requiere 1 minuto de atención. Les Я pido вас disculpas por esta pausa, pero en 1 minuto estoy con ustedes nuevamente. Мгм. Я попрошу вас дать мне 1 минуту, потому что у меня тут дома ситуация, которая вот ровно на минуту требует, чтобы я отвлекся. Простите, пожалуйста, через минуту я снова с вами. Gracias por la paciencia, disculpen la interrupción, pero realmente tuve que ocuparme de algo aquí en mi casa. Спасибо большое за терпение, простите за паузу, но мне действительно нужно было тут одну тему решить дома. Entonces, para ir finalizando esta parte teórica, Чтобы les voy a закончить, compartir algunas sugerencias. чтобы закончить эту теоретическую часть, я поделюсь некоторыми рекомендациями.
Primero, poder establecer límites personales y profesionales. Установить личные и профессиональные границы. Especialmente el trabajo con personas que consumen drogas muchas veces se plantea desde la urgencia y desde necesidades que van más allá del horario de atención a un cliente. Потому что часто работа с зависимыми строится на том, что нужно срочно помочь, и проблемы такие, что их приходится решать вне рабочего расписания. Ya hace muchos años que yo no atiendo llamadas telefónicas de mis clientes los sábados o los domingos a la mañana. Я, например, уже много лет не беру трубку, не отвечаю своим клиентам в субботу и воскресенье утром. Porque muchas veces son llamados que tienen que ver con recaídas o consumos excesivos de drogas que luego caen en la culpa y en la necesidad de hablar con el terapeuta. Потому что часто это связано с чрезмерным употреблением наркотиков, и потом клиенты попадают в чувство вины и чувствуют срочную необходимость поговорить с терапевтом. Tenemos que tener claro que los terapeutas no trabajamos en urgencias. Нужно четко понимать, что мы не работаем как скорая помощь. Y la estructura de demora, que es un concepto psicoanalítico, es muy útil también en esta tarea. И концепт отложенности из психоанализа здесь очень полезен. Tenemos que practicar el autocuidado. Estamos muy acostumbrados a cuidar a los otros y a decirle a los otros cómo pueden cuidar su vida, y no necesariamente lo hacemos con nosotros mismos. Мы должны привыкнуть беречь себя, мы умеем рассказывать другим, как нужно о себе заботиться, но не всегда применяем это к себе. La necesidad de supervisión y de soporte terapéutico es fundamental. Необходимость прохождения супервизии и терапевтической поддержки, она базовая, фундаментальная здесь. La formación continua es necesario como parte de nuestro autocuidado también. Нужно не прекращать учиться, тоже как часть нашей поддержки самим себе. Fortalecer nuestras habilidades de afrontamiento ante situaciones críticas. И укреплять навыки преодоления трудностей. Y también poder trabajar en equipo. Como dije al principio, nuestra tarea es muy solitaria. Также хорошо, если есть возможность работать в команде, как я уже сказал в начале, обычно мы работаем в одиночестве. Pero también puede estar muy bien poder compartir lo que sentimos, lo que pensamos, lo que nos pasa con otros colegas, aunque sea de manera informal. Но также очень полезно делиться с коллегами тем, что мы о чем думаем, что чувствуем, даже пускай это будет какой-то неформальные встречи. Bueno, tenemos unos 15 minutos más, ¿verdad? У нас же еще 15 минут, правда? Irina dice que sí. Ok. Entonces, si les parece, vamos a las preguntas que tengan y luego cerramos este taller. И если вы не против, давайте перейдем к вопросам, которые у вас остались, и потом будем завершать этот мастер-класс. Коллеги, можете писать, а можно, собственно, У время есть. меня Может. вопрос, такой более уточняющий, наверное. Это про перевод или все-таки это про слово? Где-то граница, а где-то было про рамки. Там, где, ну, обычно как будто про границы. Вот это перевод так, или это все-таки разница, любопытна тогда разница между рамками и границами и в тех контекстах, где это указано было? Una pregunta para precisar. No sé si es problema de traducción o de verdad es así, porque yo dije en algún momento como marco terapéutico y en otro como límites. Si es lo mismo o es la cuestión de traducción o hay diferencia. Aquí nosotros hablamos de encuadre. Мы Encuadre, говорим, que son las reglas que rigen el encuentro terapéutico.
Мгм. Так, а прежде чем я начну вот сейчас переводить, вы мне скажите в гештальте, как по-русски более принятый термин? Границы. Границы. Границы, Это да? То есть может быть, Анна, и всем, это Этим может скорее. быть проблема перевода, потому что презентацию переводила я с испанского на русский. Вот, поэтому, мне э, кажется, может, это Герману стоит объяснить. да, просто в испанском много слов, много синонимов Ага. тоже. А, так, значит, Герман использует еще одно слово, которое, ну, как бы, это рама, да? То есть вот, ну, Рамки. куда что-то Мгм. vставляют. Да, сейчас он объяснит. Ага, si puedes Ага. repetirme el encuadre, ¿qué significa? El encuadre son las reglas y normas que sostienen el encuentro terapéutico. Это нормы и правила, которые устанавливаются и поддерживают терапевтическую встречу. O sea, todo vínculo interpersonal tiene un encuadre. А, любое терапевтические отношения имеют, так, еще раз по-русски, рамка, да? Este taller tuvo su encuadre porque dijimos comenzamos a esta hora, terminamos a esta hora. Yo les dije, primero voy a hacer una exposición, luego van a haber preguntas. Вот, например, у этого мастер-класса были рамки, потому что мы начали во столько-то, закончили во столько-то, и я сказала, что можно будет задавать вопросы и так далее. Aspectos del encuadre que no fueron explicitados, pero se dieron por sobreentendidos, como por ejemplo el respeto, la manera de hablar, la necesidad de escucharnos. Да, и также были вопросы, да, вот мне спасибо, кто-то подсказывает слово сеттинг, да, наверное, тоже синоним, Да-да-да. которые не озвучивались, но которые подразумевались, как взаимное уважение, в каком порядке говорить и так далее. Мгм. Entonces, Гася, a eso me refiero con encuadre. Вот это я имел в виду под рамкой. Да. La palabra inglesa es de setting, Sitting. Ujú, да, sí, también, ¿no? Como sí, sinónimo. Мгм. sí. ¿Alguna otra pregunta? Еще вопросы? Я тогда хотела бы повторить свое скорее наблюдение, а не вопрос, про то, что в какой-то момент зависимый клиент начинает вести себя слишком независимо и даже безответственно в отношениях с терапевтом. И, может быть, что-то, какие-то подробности, как это проявляется в наблюдении спикера из его опыта. Entonces quería repetir no tanto mi pregunta como observación, que a veces un cliente dependiente empieza a comportarse demasiado independiente, demasiado libre, responsable respecto al terapeuta. Y me gustaría saber cuáles son tu experiencia o tus observaciones al respecto. Sí. Bien. Cualquier propuesta terapéutica tiene que ser diferente a lo que el cliente vive en su vida cotidiana. Любое предложение терапевта должно быть отлично от того, что проживает клиент в своей ежедневной жизни. Lo que genera la posibilidad del awareness no es que se repita lo mismo que esta persona tiene en su vida. Что podразумевает беспокойство по поводу того, чтобы не повторилось то, что он проживает в своей обычной жизни. Como sabemos, un elemento fundamental en el trabajo terapeuta es el vínculo entre el cliente y el terapeuta. Как мы знаем, важная часть работы терапевтической– это установление связи между клиентом и терапевтом. Es habitual que un cliente va a intentar repetir contigo los mismos patrones de comportamiento que tiene con sus figuras familiares, por ejemplo. И обычное дело, что клиент будет пытаться с терапевтом повторить те паттерны поведения, которые он имеет, например, с какими-то фигурами из своей семьи. Es esperable que un consumidor problemático de drogas o un adicto tenga una mamá codependiente, una pareja codependiente.
Ожидаемо, что у человека с зависимостью, возможно, будет мама или партнерша созависимая, y va a intentar establecer el mismo vínculo contigo que sos su terapeuta. и он будет пытаться установить с тобой такие же отношения, потому что ты его терапевт. La clave en todo esto es que tú le muestres que se puede vincular contigo de una manera diferente. И ключ к решению проблемы здесь в том, чтобы показать, что с тобой можно установить отношения, контакт по-другому. Y muchas veces encuentro terapeutas igual de codependientes que una mamá, que un papá o que una pareja. Я часто встречаюсь с терапевтами, которые столь же созависимы, как папа, мама или партнер. Em, Estoy haciendo esfuerzos para no hablar mucho más sobre esto porque es un tema que me apasiona, Я делаю усилия, чтобы не погрузиться в эту тему, потому что она меня страстно захватывает. Да, pero sobre спасибо, todo это saber подтверждает que lo... догадку. Мгм. ¿Cómo? Да, Ирин? Я говорю Sí, bueno, спасибо, да, это как будто утверждает меня в моих догадках, в моих теориях, гипотезах. Gracias, me fortalece en mis hipótesis. pasiva. ¿Alguna otra pregunta? Еще вопросы? У меня вопрос. А ты терапии, берешь супервизии? Mm, Ajá, si tengo una pregunta, si haces supervisiones. Sí, en realidad hace muchos años me dedico a las supervisiones. Да, я много лет работаю супервизором. Y como Не-не-не, я имею в comenté виду al Он про... principio, сам? Да-да-да, про Мгм. личную. Он в личной терапии. Да, Да, он ну, то сам есть вот... ходит в терапию в личную и в Era, супервизию ходит? era otra Ага, pregunta, perdón, no lo ага, entendí. ага. Si tú mismo tienes tu propia terapia y si te supervisas sí, por con el... supuesto, Да, конечно. por supuesto. Tengo mis supervisores que no están en Uruguay y tengo mi terapeuta que sí está en Uruguay. Да, мои супервизоры не в Уругвае, а терапевт уругваец. Сапожник с сапогами, видите? Hay un dicho ruso de que un zapatero nunca tiene zapatos, pero en este caso eres un zapatero con zapatos, dice Irina. Sobre todo porque descubrí que no puedo solo. Особенно потому, что я понял, что я не справляюсь один. Los terapeutas tenemos una fuerte tendencia a la omnipotencia. У нас у терапевтов очень выраженная тенденция к всемогуществу. Y es por eso que con tanta frecuencia caemos en la impotencia. И поэтому мы часто падаем в беспомощность. Поэтому импотент. А также продолжение вопроса личной терапии. Вот было сказано, что 10 лет, например, если клиент в терапии, то есть зависимые отношения. Где эта граница, например, нахождения в терапии, например, со своим терапевтом 5 лет, сколько, 10 лет? Или это как могут быть отношения? Могут быть длительные или это уже зависимые? Siguiendo la pregunta de terapia personal, como acabas de decir que 10 años con un cliente ya te provoca preguntas de si todo está bien, entonces, ¿dónde está este límite? ¿Cuántos años es más o menos normal para terapia? ¿5 años o más? ¿O ya no es normal? No, a ver, gracias por tu pregunta para poder ser más claro con esto. Спасибо за вопрос, чтобы уточнить. Según yo entiendo la terapia gestáltica y muchas terapias en general, es muy habitual que nuestros clientes hagan una primera terapia, que es lo que yo llamo una terapia de base. В гештальт-терапии и в других подходах принято, чтобы наши клиенты приходили в первую терапию, так называемую базовую, да? Пока И- пускай так будет, сейчас поймем. Ага. Ага.
Там у вас первая ступень, да, называется? Первая ступень, да. Ступень. Ага. Y como de primer eslabón, ¿no? Sí, Ah, ujú. sí, que Terapeuta. puede ser una terapia extensa, 2, 3 años, 4 años, Это может быть долгосрочная терапия, 2, 3, 4 года. pero es habitual que luego de ese periodo la persona haga un impasse en su proceso, deje la terapia Бывает, что в эти годы человек уходит из терапии, y después recurra al psicólogo ante situaciones puntuales para poder tener espacios que son más breves. и потом приходит к психологу в каких-то проблемных ситуациях уже на краткосрочные какие-то терапию. Yo hago terapia tomo terapia desde mis 19 años más o menos. Я в терапии со своих 19 лет, Y ya he tenido varios terapeutas en distintos periodos y también he buscado enfoques terapéuticos según la temática que yo quería abordar. и у меня были разные терапевты в разные периоды, и я искал разных специалистов и разные подходы в зависимости от тематики, которая меня интересовала. Y como sé que los terapeutas somos los pacientes más difíciles, Поскольку я знаю, что мы, терапевты, самые сложные пациенты, siempre he buscado enfoques terapéuticos que me saquen de la palabra. ¿cómo? ¿Qué saquen de la palabra? Claro, que, por ejemplo, he trabajado con terapeutas de bioenergética. И поскольку, значит, я знаю, что мы сложные клиенты, я искал подходы, которые, я не совсем поняла, что он сказал, ну, видимо, раздражают как-то, да, которые вот непривычные, например, с биоэнергетическим терапевтом он работал. Porque yo soy muy bueno hablando y hablando convenzo a los demás de cosas y me convenzo a mí Sí, mismo ya. de muchas cosas. Я lo tengo. Он имел в виду, что он искал невербальные методы, потому что он очень хорош в том, чтобы говорить, и что он убедит словами кого угодно. Yo sé manipular, yo sé seducir, yo sé convencer. Я умею манипулировать и убеждать, и соблазнять. Entonces busco terapeutas donde no pueda hacer eso. Поэтому я ищу терапевтов, где я все вот это не могу сделать. Коллеги, у нас время. Спасибо большое. Я из Gracias. Лаура. Ok, К bien. сожалению. Entonces, para despedirme, Спасибо большое. Очень Чтобы интересно. попрощаться. Sí, muy para interesante. despedirme, gracias, quiero agradecerles mucho por esta oportunidad. Me gustaría mucho, y no sé si es posible, Irina, que los participantes escriban brevemente en el chat mientras me despido, qué se llevan del taller de hoy. Спасибо огромное. Я вас хочу поблагодарить. Ирина, не знаю, возможно ли это, чтобы участники написали, пока я прощаюсь, в чат, Конечно. с чем они уходят сегодня, Конечно, что они конечно. получили на этом мастер-классе. Después a mí me gustaría mucho que Irina me pase esos comentarios para tenerlos, que И мне quedan бы очень хотелось, en el чтобы chat Ирина мне потом grabado. переслала эти комментарии, чтобы они остались со мной. Конечно. Por supuesto. Entonces, para despedirme, quiero contarles nuevamente que tengo mi primer libro ahí que va a tener su segunda edición prontamente. Чтобы Tengo mi попрощаться, segundo я говорю, что libro, вот это первая книга, которая сейчас будет второе издание, а это вторая книга моя. también mi segundo libro ahí, y ya estoy escribiendo el tercero, espero llegar para el año próximo cuando los visite. И я пишу третью, надеюсь закончить ее через год, когда я собираюсь к вам приехать. Espero a mediados de año estar visitando varias ciudades rusas nuevamente. И, возможно, я буду в нескольких российских городах в середине этого года. Y Это para terminar, хорошо. Muy Но мы bien, muy все в bien. 16 странах мира. Lo que pasa que estamos en 16 países diferentes ahora. ¿Ah, sí? Ah, bien. Después me gustaría saber, Irina, de qué países tenemos participantes, ¿sí? Да, Después Ирина, que мне tú me тогда cuentes. очень интересно, из каких стран у нас участники. Ой, много, много. Muchos И países. Америка есть. И здесь Европа, очень много. Германия, Израиль, Польша, Литва, Беларусь, Россия, конечно. Alemania, países bálticos, Qué bueno. Europa, Norteamérica. Bueno, con Может el быть, tiempo есть
какие-то онлайн-обучения у Герман у тебя? Probablemente tienes algunos cursos en línea На русском. en Sí, ruso. sí. Или с Vamos a переводчиком? tener cursos en ruso Где en их можно línea. найти? Mm. ¿Dónde se puede encontrarlos? Bueno, toda esa información está en mis redes sociales. Yo tengo Давайте, Recontacte y Instagram y Facebook. let me share then with the participants all your contacts, your I don't know, the contacts for your public social nets, okay, your books and whatever, so that we could understand how we can meet, to have some hope for one more meeting. Okay. Okay? Yes. Ok. Entonces, para terminar y agradeciéndoles mucho la oportunidad, muchas gracias Irina, muchas gracias Ana, también por tu maravilloso trabajo de traducción. Чтобы закончить, я благодарю Ирину за организацию, Анну за перевод. Quiero dejarles una frase de un psicólogo de la India, en realidad nacionalizado español, una frase que a mí me gusta mucho. Я хочу поделиться с вами фразой, которая мне очень нравится, психолога из Индии, который работает в Испании. Los jóvenes no necesitan que los adultos se ocupen de resolver sus problemas, necesitan que los adultos se ocupen de sus propios problemas. Ну, вот, собственно, фразу вы видите на экране. Y con esta frase yo la he adaptado también para los terapeutas. А я адаптировала эту фразу под терапевтов, что клиентам не Y нужен... dice, Мгм. los consultantes no necesitan que su terapeuta se ocupe de sus problemas, necesita que su terapeuta se ocupe de sus propios problemas. ¿Sí? Тоже, да, всё Aquí по-русски en написано. Uruguay tenemos una frase para decir quienes están con la mente clara y ordenada, hablamos de que tiene los patitos en fila. Уточки здесь потому, что в Уругвае есть такая пословица, что те, у кого ясный ум, у тех уточки выстроены в линеечку. Вот они тут выстроены. No es necesario tener todos los patitos en fila, pero por lo menos conocerlos, saber más o menos dónde están e invitarlos a que estén un poco más cerca. Ну, в общем, не обязательно, конечно, выстраивать своих уточек прямо в шеренгу, но, по крайней мере, надо знать, где они, и периодически Находятся. приглашать их более или менее собраться вместе. Вот контакты, фоткайте. Ну, Спасибо. они в лекции еще будут. Herman, thank you a lot. This is very high standard of presenting and I don't know, involving people in participating. So I enjoyed. Thank you very much. Thank you very much. Спасибо большое, y ojalá nos volvamos a encontrar en algún momento. И надеюсь, что мы еще встретимся когда-нибудь. We will think of it. Thank you. Все, спасибо всем. Кто в курилочку, я еще открою на минут 5-7. Анна, Gracias, спасибо Ana. большое. Un gusto verte. Спасибо. Спасибо, мы вам уже там Мгм.